Давайте, ладно, посмотрим, как котик чихает. Тачка, G-Energy, маслом прокачка, пацанам удачка, все сошлось так-то. В наше нанотехнологичное время женщина стала сверхсовершенством. Просто прелесть. Стреляет, как пич. Бля, какой миленький пиздец. Бля, знаете, то, что у него усы вниз вот так вот, просто... Бля, какой же он пиздец милый. Еще сонный. Бля, сибирская порода красивая, кстати. Бля, мне нравится, у них морда такая мощная. Морда такая мощная, понимаете? Ну, то есть такая здоровая, крупная, вот эти вот щечки крупные. Ну, не щечки, а вы поняли, о чем я. Шерсть. Ну, неважно, у них вот нос такой какой-то тоже крупноватый, он такой не маленький, да, вот. Ну, не знаю, какой-то вот такой. Лег спать. Бля, тебе не больно чихать больше 2 раз? Нет. Слушай, если тебе больно чихать, мне кажется, тут надо обратиться к врачу. Это ненормально. Тебе вообще не должно быть больно чихать. Это типа ненормальная штука, серьезно. Смотри еще, где у тебя, ну, где у тебя болевые ощущения. Конечно, тебе к врачу. Да. Мне кажется, это реально сигнал чего-то. На самом деле, причем, это может быть серьезный сигнал к чему-то. В зависимости от того, куда отдает боль, это может быть очень серьезный знак. Но если раз 4-5 чихнуть, то уже реально неприятно становится. Слушай, ну я чихал там 4-5 раз, мне не было больно. Вообще. У меня кот уже 3 года живет, но когда я его вижу, люблю как в первый раз. Блять. Блять, чего у него в носу что-то застряло бывало? Не хочешь продолжение про толстого кота Степана посмотреть? Не. Бля, все, начихался. Короче, у меня была персидская порода кошек когда-то, и у них проблема большая, у них постоянно, очень, ну не постоянно, часто очень слезились глаза, то есть засыхала вот здесь вот эта штука. И у них козявки в носу были, то есть которые вот здесь тоже текли, видимо, сопли, и они засыхали. И я постоянно за ними ухаживал, чистил им носики, блядь, глазки. Бля, это пиздец просто, я так заебывался, бля, я в ахуе. Я их брал, они такие, блядь, они не могут нормально. У них как бы все забито, они нормально не могут дышать, они такие, садились, блядь. Ты им вытаскиваешь, они начинали, блядь, нормально дышать. У меня гайморит, поухаживай, плиз, за мной. Не, бро, ну ты же не котик, в конце концов. Поэтому за тобой ухаживать не так хочется.